ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षूरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे गुरवे गौरचन्द्राय राधिकैतदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो आनन्दलीलमाय विग्रहाय हेमपद्यव्यचाभिसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते First of all, I offer my heart like flower petals thousands of times at the feet of my holy master, my spiritual Gurudev. Nitya Purusht Om Vishnupad, Sri Srimad Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя Шрилы Бхакти Веданты Нараяна Госвами Махараджа. Secondly, I offer myself thousands of times at the feet of my guru's guru and his guru and his guru, and these are all of our gurus going back 37 generations, thousands of years to see Krishna himself. Затем я предлагаю поклоны учителю моего учителя, его учителю и всем учителям, которые представляют нашу непрерывную цепь ученической преемственности, которая состоит из 37 поколений мастеров бхакти-йоги и берет свое начало у Господа Шри Кришны. By their kindness and their enthusiastic service, they have passed down the transcendental knowledge from ancient times. It descends in its perfect form on this very day. Благодаря их непрерывным усилиям и беспричинной милости трансцендентные знания нисходят в этот мир по сей день. And finally, I bow down to all of my dear brothers and sisters. I pronounce to you. What is the essence of the ancient, timeless, eternal Vedic culture? В чем заключается суть эссенции вечной, возвышенной ведической культуры? The essence of the Vedic teaching is to develop spontaneous, unconditional, selfless, ecstatic love for God. Суть ведической культуры и всех ведических знаний заключается в том, чтобы развить в себе беспричинную, негоистичную любовь к Господу. Everyone is searching find a person with whom they can have a perfect loving reciprocation to love and be loved. Все ищут идеальную любовь. Каждый хочет найти партнера, которому он может посвятить себя в надежде тоже в ответ получить вечную любовь. But each person is very limited. Но каждый человек является ограниченным по природе. We live in a plane of deficiency. Мы живем на плане недостатка, нехватки всего. Everyone is needy. Все нуждаются в чем-то постоянно. So if two persons who are needy come together, they just try to vampirize each other. И что происходит, когда двое нуждающихся встречаются, они пытаются вампирить друг друга? We can only have a perfect loving relationship with a person who is complete and unlimited. Совершенные отношения возможны лишь только с личностью, которая является совершенной и неистощимой. And whose grace can make us also become complete. И чья милость может возвысить и нас, и сделать нас тоже неистощимыми и совершенными. So, if we want to progress in spiritual life, the most important ingredient is to associate with the saints, those who have realized Supreme Lord Sri Krishna. Успех нашего духовного развития заключается в возможности общаться со святой личностью, с тем, кто уже осознал Верховного Господа, кто развил свои отношения с Господом. And whose life is not just one series of materialistic disasters. С такой личностью собственная жизнь не является просто бесконечной какой-то
эпопеей и мелодрамой. But whose life is a life of complete love and complete dedication? Нам нужно общаться, ориентироваться на того, чья жизнь является истинным примером преданности Богу и бескорыстного служения. When we come into the association of saints, когда мы оказываемся рядом со святой личностью, then we learn how to follow in their footsteps along the path of bhakti yoga, the yoga of devotion. Мы можем научиться о том, как следовать их примеру, как идти по их следам в пути развития йоги преданности, в бхакти йоге. So, one of the important aspects of the life of bhakti yoga is throughout the year there are many important astrological festival days. И одна из составляющих йоги преданности, бхакти йоги, это празднование различных фестивалей, которых много в ведическом календаре. Yesterday was Vasant Panchami. Вчера мы праздновали the first day of spring. Первый день весны, Vasant Panchami. And we discussed the beautiful pastimes of Krishna that took place on that day. And what important practical teachings they offer us. Вчера мы слышали об удивительных играх Кришны, которые как раз произошли в этот день в Vasant Panchami, и из которых мы могли извлечь много уроков, актуальных для себя. So, on this day also, a very great saint named Vishwanath Chakravarti Thakur passed away from this world. Также в этот великий день Vasant Panchami один из наших ачарьев, мастеров бхакти-йоги, ушел из этого мира. So this evening I want to give a little glimpse into his life. Поэтому сегодня вечером я хочу посвятить это обсуждение его жизни. When we use our tongue to glorify the great saints and our ears to hear about them, then our consciousness becomes purified. Один из способов умиротворить свое сознание — это задействовать свой язык в прославлении святых личностей и задействовать свои уши в слушании описаний жизни и деяний великих личностей. So, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, he was born in a Brahmin family in the Radha Desh, the district of Nadia, West Bengal. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur родился в брахманской семье в Radha Desh, в районе Бенгалии. In the mid-17th century. Посреди 17 века. As a child, he was born in a village called Devagram, and in his childhood he studied Sanskrit. Он же родился в деревне Девограме, и с раннего детства он изучал санскрит. And then, when he was qualified in Sanskrit, he moved to a village called Sayadabad, and there he was studying Bhakti Yoga under the guidance of his guru, Radha Raman Chakravarti. Закончив обучение, свой курс обучения санскриту, он позже перебрался жить в другую деревню, Шайнабад, и там под руководством своего учителя Радха Раман Чакраварти он стал изучать бхакти-йогу. So this is Srila Vishwanath Chakravarti Thakur here, from today going back our 10 generations. То есть 10 поколений от нашего дня, считайте, это Шрила Вишванатха Чакраварти Такур. So he's my great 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 grandfather guru. 10 generations. So studying in the house of his guru, he mastered the essence of all the scriptures. И он там усовершенствовал своё знание ведических писаний, живя рядом со своим гуру Дев. And he wrote three very small books called Bindu Kiran Kana Tini Niye Vaishnava Pana. It means if someone will study these three small books of Vishwanath Chakravarti Thakur, they will become a Vaishnava, pure devotee of God. И он написал три маленьких книжки Бинду, Киран, Кана. И считается, что если кто-то прочтет эти три книги, он познает, что такое бхакти. So my Gurudev has translated them into Hindi and we have translated them into the English also and other languages. Мой духовный учитель перевел эти книги с санскрита на хинди, а позже мы перевели эти книги уже на другие языки мира. During his age, there was a great scholar named Rupa Kaviraj. Современником Шрила Вишванатха Чакраварти Такура был великий ученый, которого звали Рупа Кавирадж. His guru was he had a female guru named
Хемалата Такурани. У него была духовная учительница, которую звали Хемалата Такурани. But he became proud. Но Рупа Кавирадж загордился. One time he was giving a lecture. Однажды он давал лекцию. And he saw one lady came and she was sitting at the back and she had her mala. And she was during his lecture, she was standing. Hare Krishna, Hare Krishna. И он заметил, что в аудиторию зашла одна женщина и сидела, повторяла на своих четках Махамантру во время его лекции. And he became angry. Он разгневался. He said, "What are you doing?" Он сказал, "Вы что делаете?" Are you listening to my lecture, or are you chanting the holy name? Вы пришли сюда слушать мою лекцию или повторять святые имена? Huh? Чем вы сейчас заняты? If you're trying to do two at the same time, you're making an offense to the name by not giving your full mind to the chanting of the mantra, and you're making offense to the Harikatha by not listening to my class. Если вы пытаетесь совместить эти две деятельности, то вы совершаете оскорбление, будучи невнимательны к повторению святых имен, и одновременно с этим совершаете оскорбление к Харикатхе, потому что вы слушаете невнимательно, то есть нельзя одновременно совершать эти два действия. So on the one hand, what he said was true. То, что он сказал, было абсолютной правдой. But this woman, her name was Krishnapriya Dasi. Но эта женщина, которая оказалась среди присутствующих, she was a special case. Она была особым случаем. She wasn't an ordinary person. Это была необычная личность. She wasn't chanting the Mahamantra because she thought, well, let me do some extra chanting while I'm listening to his class. Она не повторяла Махамантру, потому что она думала, дай-ка я закончу свои круги заодно, пока я слушаю его класс на сегодня. But she'd come into the stage of pure love where you simply cannot stop chanting. Она уже была на совершенно ином уровне такой духовной любви, что она просто не могла остановиться. Она непрерывно воспевала имена Господа. Where you are no longer in control of your body or your mind or your tongue. То есть уже тело и чувства не подчинялись ей, они были в потоке духовной энергии Господа. Where bhakti shakti, the energy of devotion, has taken over all your senses and making you dance all the time. Hare Krishna, Hare Krishna, это Krishna, состояние Krishna. Духовной марионетки в руках бхакти шакти, духовной энергии Господа. So her tongue was always dancing. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna. She couldn't stop chanting. Непрерывно танцевала у нее на устах, и она не могла остановиться. So he made an offense. И потому что он с этим замечанием, правильным замечанием, обратился к личности, которая была уже вне этого правила, то этим самым он оказался повинным в оскорблении. And in spiritual life, if we are disrespectful to someone, then that will lead to more, and it becomes like a snowball, and you'll deviate from the path of spiritual life. В духовной жизни неуважение — это нечто очень опасное. Это величайшая преграда в нашем личном духовном развитии. Если мы даже случайно один раз делаем оскорбление в чей-то адрес, то это повлечет за собой лавину других оскорблений. So he began to concoct an deviant theology, deviant philosophy. И постепенно в его философии то, что он преподавал, преподносил людям, появилась отсебятина. То есть он стал преподносить искаженную татва-сиданту, философию. So his guru, Хемалата Такурани, rejected him. Тогда его гуру Хемалата Такурани отвергла его. When he came to bow down, she took his kantimala. Он пришел поклониться. Because at the time of initiation, the guru gives the disciple the tulsi mala, and she took it back. Она была уже недовольна поведением ученика, и когда он пришел, поклонился ей, она сняла с его шеи, она сдернула кантималы, то есть вот эти бусы из туласи, которые учитель дает в момент духовного посвящения ученику. But because he was a great scholar, he could convince many people of his erroneous ideas. Так как он был очень хорошим ученым, он был очень сведущ в ведических знаниях, поэтому он все равно успешно продолжал влиять на людей, то есть убеждать их в своей искаженной философии. So, our very great, great, great grandfather Guru Vishwanatha Thakur, he very strongly refuted the misconceptions that Rupa Kaviraj had introduced. In наш Шрила Вишванатха Чакраварти Такур, наш дедушка, духовный учитель, он очень четко опровергал все эти аргументы, которые выдвигал Рупа Кавирадж, все эти ложные идеи. There were three main ones. Три главных концепции там было, которые являлись
неверными. So we'll discuss them, and we can see whether we are also following him or not. И мы сейчас рассмотрим эти три ложные, искаженные философские идеи и примерим их к себе, просмотрим, поставим самодиагноз, насколько мы правильны в своем понимании философии. First, he was saying that in the spiritual world, the associates of Krishna, the divine beings there, they don't follow strictly any rules and regulations. Первая его идея была, что вечные спутники Кришны, которые живут на духовном плане, на Голоке Вриндаване вместе с Господом, что они не следуют строго правилам, предписаниям. So, if we want to follow them and be like them, then we should also not be so bothered about following any rules and regulations in this world. И он учил, что так как они не волнуются о правилах, предписаниях, а мы должны следовать их примеру, поэтому нам тоже не надо особо напрягаться по поводу правил и предписаний, строгости. So this is quite wrong. Поведение. Это очень опасная идея. Why? You know, it is the tendency of the average person. They want to have a spiritual path which is very easy and comfortable, and it will not take any sacrifice or austerity. Итак, по природе мы склонны, как люди, мы склонны искать духовный путь, который прост, которым нам не приходится ничего там особо жертвовать, чем-то на чтобы он был простым, несложным, не слишком аскетичным. So, though the path of bhakti yoga is actually quite easy and quite joyful to follow, but there are certain things that you must observe. Несмотря на то, что сам по себе путь практики бхакти йоги очень простой и радостный, но все же есть такие правила, которых следует придерживаться, соблюдать. First of all, one should not eat meat. In other words, one should not be cruel to other living beings, so you should be vegetarian. This is first. Первое правило – это проявление ахимсы, ненасилия по отношению к другим живым существам, поэтому практикующие бхакти-йогу не принимают плоть в пищу, то есть мясо, рыбу. Secondly, one should not take any intoxication. Также вайшнавы избегают интоксикации. Thirdly, one should be chaste. Третье, вайшнавы избегают незаконных интимных отношений. Either be celibate student or be in a married life. То есть нужно определиться, или кто-то соблюдает строго целибат, или вступает в законные отношения, создает семью. Try as far as possible to observe the sexual continence. То есть контролировать вот это, обуздать свою сексуальную вот эту страсть. And thirdly, don't be involved. Fourthly, sorry, don't be involved in gambling. И четвертое правило – это не вовлекаться в азартные игры. So. These things, of course, many people say, for them it is their whole life to do all these things. Для большинства людей их вся жизнь состоит из этой деятельности, от которой их просят вдруг отказаться. Just get drunk, find a boyfriend, a girlfriend. Они гуляют, находят себе подружку или друга, пьют, курят, кушают мясо, то есть это их жизнь. These rules, like, you know, in Christianity they have 10 commandments. In yoga they have the 5 yams and 5 niyams. So in yoga there's also 10 commandments. То есть, но в христианстве тоже есть как заповеди. Заповеди, правила поведения. Также в йоге тоже очень много правил, 10. So these things are there, they're not because in heaven there's a sign saying no fun allowed. И все вот эти предписания, правила, ограничения существуют не потому, что там в раю есть большая вывеска, где тут весело никому не будет. Запрет на радость и веселье. This is not the reason. Это не причина, по которой существуют вот эти предписания в ограничении. The reason is that when the senses of the physical body are engaged in these activities, it causes your chitta, your consciousness to contract. Настоящая причина существования вот этих правил и ограничений — это потому, что когда чувства нашего тела вступают в контакт с объектами чувств, эта самодеятельность оказывает сильное влияние на наше сознание. And the more your chitta contracts, then the less space there is for your thoughts to be processed. То есть, когда мы начинаем наслаждать чувства, тут же наше сознание начинает сокращаться, сжиматься. И чем больше оно сокращается, тем меньше там остается места для возвышенных мыслей. So the more, и вообще процесса осознания. The more a person engages in an undisciplined life, the more their consciousness contracts, and the more their thought processes become more and more primitive. And they leave the stage of very high, elevated, dignified thought, and slowly
become animalistic. То есть постепенно, если человек не отказывает себе в чувственном наслаждении, если он потыкает всем своим желаниям чувственным, то сознание начинает сжиматься, и он уже теряет вот эту возможность возвышенного мышления. То есть постепенно деградирует и становится подобным животному. And as the consciousness contracts, it becomes incapable of accommodating the experience of God, which can only be accommodated in a very broad heart. И тогда человек уже не способен широко. Mahatma. That's in Sanskrit. That is called the Mahatma. Have you heard of Mahatma? Mahatma means broad heart. Mahatma значит широкомыслящий, большое сердце, такое всеобъемлющее. А когда человек деградирует из-за того, что его чита, сознание начинает сокращаться, сжиматься, то он теряет вот эту способность глубоко мыслить, и он уже даже это сознание не воспринимает концепцию Бога, ничего возвышенного. So it's true that following rules and regulations is actually not spiritual life. Да, само по себе. That's not spiritual life. Следование правилам, предписаниям, регулирование поведения, чувств, это само по себе не является духовной жизнью. But what it is it makes an atmosphere for the possibility of the spiritual experience. Это само по себе лишь подготовительный процесс очищения этого места, на котором мы можем заниматься духовной практикой достойно. Just like if you want to light a fire. Если вы хотите разжечь огонь, you can get some wood and rub it together and the fire will come. But if you are pouring water on the wood, then you can never light a fire. Вы найдете дрова сухие и начнете разводить огонь, но если одновременно с этим вы будете из ведра подливать воды на эти дрова, то вы никогда не сможете развести огонь. So at least a modicum of self-discipline is required there, that our senses dry out and our consciousness can slowly expand. Поэтому мы должны помогать своей душе в этом развитии на платформе чувств. То есть самодисциплина должна присутствовать. Мы должны угомонить чувства достаточно, чтобы они как дрова высохли, и мы могли развести вот этот огонь духовной любви. So Srila Vishwanatha Thakur established that even though we want to follow the transcendental beings who don't follow any rules to get to that stage, there are some things you have to follow here. И Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur вот этот он обрубил вот эту идею, он выставил много достойных контраргументов, доказывая, что несмотря на то, что вот эти личности, возвышенные, вечно чистые личности, которые живут с Господом, они не следуют особо правилам, предписаниям, чтобы мы смогли действительно им следовать, нам на нашем уровне мирского существования необходимо обуздывать плоть и следовать дисциплине и правилам предписания. So, the second, we're going to speak of three points. The second point. Это была первая идея. Вторая идея. Rupa Kaviraj taught that only a person, a sannyasi, a person in the renounced order, can become a guru or acharya, teacher of spiritual life. Вторая ложная концепция, которую продвигал Рупа Кавирадж, заключалась в том, что он говорил, что только монах, только саньяси может быть духовным наставником, может быть ачарьей. So this was very offensive because his guru Hemala Thakurani was the daughter of Srinivas Acharya. So there are many famous gurus. Vishwanatha Thakur's guru also, Radharaman Chakravarti, and his guru, they were all married. They were in household life and had children. And some of them, their children became great gurus also. И это была очень оскорбительная идея, особенно в контексте его жизни, потому что его гуру Хемалата Такурани была дочерью Шринивас Ачари. То есть она была из семьи вайшнава, который грихаста, и много других поколений. Вайшнавов, учитель Шрила Вишванатха Чакраварти Такур, они тоже были грехастами, поэтому это было такое. A guru or acharya, he may be renounced or he may be married, but Rupa Kaviraj's idea that he must be renounced, this was one of his deviations for which he was excommunicated from the Sampradaya. Вот это была одна из таких еретических идей, за которую его изгнали из Сампрадая, потому что по факту духовный учитель может быть или монахом, саньяси, он может быть грехастой, семьянином, тут не имеет роли, тут важно его духовное положение, его духовный рост фигурирует. А Рупа Кавирадж настаивал, что только саньяси, монах может быть ачарьей. Now, his third point is very, very interesting. И третья его концепция очень любопытная. Even though he believed in the
Mahamantra, the names of Krishna, but he taught that you should not chant out loud, you should do silent meditation on the mantra only in your mind. Несмотря на то, что он верил в силу Махамантры, он стал проповедовать, что Махамантру не надо произносить вслух, что ее надо повторять в уме. So even today, you see many persons, they take a mala and then they sit in silence. Lips are not moving, and only they're thinking of the mantra in the mind. По сей день вы можете встретить вайшнав, которые берут четки в руки, и с закрытым ртом они просто беззвучно произносят мантру, то есть думают ее. And also they teach it to others. И они обучают этой практике другим. But this is very sad because they will not progress and the others will not progress also. So it's a kind of violence to others to teach this idea. Это очень обидно, потому что сами они не совершают никакого духовного прогресса, и они не дают другим тоже получить благо от громкого повторения святых имен Господа. And the reason is this. То есть они стопорят духовное развитие других людей тоже. Just as the world goes through the seasons, spring, summer, autumn and winter, so there are macro seasons called the four yugas. Подобно тому, как у нас есть времена года, лето, осень, зима, весна, есть такие макроциклы огромные времени, so которые называются юги. Millions of years ago was Satyuga, the golden age, and then Treta Yuga, Dwarpa Yuga, and now we're in like the winter of spiritual life in this world, Kali Yuga. You may have heard of Kali Yuga. Миллионы лет тому назад на Земле была Сатья Юга, то есть Золотой век, потом Третья, Двапара Юга. Сейчас мы живем в очень таком печальном цикле, называется Кали Юга. So in previous ages, the air was pure, the water was pure. People lived for very long lifespan. То есть в предыдущие века люди были долгожителями. У них был чистый воздух, чистая еда, все чистое, чистые мысли, чистое сознание, эфир. But in this age, Kali Yuga. Но в наш век Кали Юга. You are lucky to live to be 100 years old. Вам повезет, если вы до 100 лет доживете. So the silent meditation was the Yuga Dharma, the special practice for the Satya Yuga, when people used to live for thousands of years even. И вот эта мысленная медитация, вот эта беззвучная медитация на мантру, это была практика века Сати Юги, когда люди жили тысячелетиями. So it's possible. То есть это предписано для совершенно другого века. But the progress is very, very slow, and within a lifespan of 100 years, not gonna get there. Практика, она действует, но это очень медленно действует, поэтому за 100 лет вы не успеете совершить никакой духовный, серьезный духовный прогресс. На это уйдет много-много лет. It's very difficult to control the mind. Потому что ум очень трудно контролировать. There are so many sutras, so many nadis, like threads, which are causing the chitta, the consciousness, to oscillate. В нашем сознании есть очень много нитей, они как пронизают собой наше сознание и колеблются постоянно. Из-за этого происходит постоянно такое ментальное колебание в нас. The prana is expanding, contracting, moving up, moving down, and here and there, and causing the instability of the mind. Что прана постоянно находится в движении, вверх, вниз, она колеблется, из-за этого она вызывает нестабильность ума. Even if you do pranayama before the silent meditation, it's still extremely difficult to actually enter into dhyana, meditation, and then samadhi, trance. Даже если вы совершите пранаяму до того, как начать медитировать, все равно будет чрезвычайно сложно достичь уровня настоящей медитации, дьяны и самого самадхи, транса. So the Vedas say, kalotad hari kirtanat, the practice, the spiritual practice for this age of Kali Yuga, where you only live for 100 years, is kirtan. И поэтому Веды провозглашают, что для людей, которые живут век Кали-юги, предписанная духовная практика это громкое воспевание святых имен Господа. So kirtan is defined ostaspandana matraina kirtanam bhavati, means the lips are moving and the tongue is moving and you are producing some sound, then it's called kirtan. То есть предписанная практика для нашего века это киртан, а киртан по определению это состояние, в котором двигается язык, губы. И то, что вы произносите мантру, она должна быть слышна. It may be very loud. Она может быть очень громкой. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Or it may be very soft that only you can hear it. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Звук может быть очень громким, а может быть очень тихим, но вы должны его слышать, только вы слышите, но все равно должна быть слышна эта мантра. But the lips should be moving and some sound should be produced. Губы должны двигаться, язык должен двигаться, и звук должен исходить из уст. Why? Почему? It's very scientific. Это научный, это научная идея. Почему? Because when the body is ready to produce a sound, the sound doesn't start with your tongue. Что когда тело готовится издать звук, звук не начинается на языке. It starts with a very fine vibration of the prana in the Mooladhara chakra. Звук сначала возникает в Мулатхара чакре, с легким колебанием Мулатхара чакры, вот там зарождается звук. And then it works its way up to the Manipurak chakra and then the Anahata chakra. И звук постепенно двигается вверх по чакрам, идет вверх. So when it comes to the Anahata chakra, when the prana goes through there, then the vibration of the sound of the mantra, even before it comes out of your mouth, begins to pervade your mind. И что происходит, когда прана вот несет вот этот звук вверх, и проходит Анахат чакру и задевает наш ум? Then it comes to the Vishuddhi chakra, and then the sound comes out, and then it goes in your ear. And when it goes in the ear, it goes again back through the mind. То есть потом идет вверх, исходит из уст этот звук, потом вы его слышите, и он направляется обратно. Уже услышанный звук опять исходит вниз. So when you actually produce the sound of the mantra, you produce the sound and hear it. Then from both directions, the vibration takes control of the mind. So instead of trying to control your mind by concentration, the mantra itself will control your mind, so you can get perfection in meditation within this lifetime, quite soon and with ease. Так как вам самим трудно обуздать ум, он не подчиняется, он не очень непокорный, как ветер. Поэтому вот этот процесс предназначен, чтобы механически вы могли его ловить постоянно по пути вверх и по пути вниз. То есть когда вибрация идет вверх, звук, а потом услышанный звук сходит вниз, и опять он задевает элемент ума, и ум постепенно очищается. Таким образом вам гарантирован успех в духовном развитии. So Srila Vishwanatha Thakur established these very important points historically that we ourselves will not become lost in these misconceptions. И поэтому Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur совершил такой вклад в развитие нашей традиции, что он обосновал вот эти три важных идеи, отвергнув вот эти ложные идеи Рупы Кавираджа. Now there's a very wonderful story from his life. Есть одна удивительная история жизни Шрилы Вишванатха Чакраварти Такура. When the disciple comes to Guru and begins to serve him. Когда ученик приходит и принимает прибежище у духовного учителя, начинает служить ему. The disciple should listen very carefully and serve in a humble mood for at least one year. В течение года ученик должен кротко слушать наставления духовного учителя и служить. And after that, the guru will give the Hare Krishna mantra to the disciple and a new spiritual name. То есть он находится на уровне кандидата ученики, и где-то минимум через год духовный учитель даст духовное посвящение такому ученику, даст ему святое имя Харинаму. And then after that, after another year or two, when the guru sees that the disciple is very, very sincere, then he'll give a secret mantra called some secret mantras. One of them is called Kam Gayatri. Потом может пройти еще год, два, и когда учитель убедился, что ученик искренний и он серьезно занимается духовной практикой, он даст ему тайную мантру. Raise your hand if you've heard of Gayatri. Gayatri mantra. Поднимите руку, если вы слышали о Gayatri mantra. Do you know the Gayatri mantra? Вы знаете Gayatri mantra? Can you say? Yeah. Okay, it's enough. Don't say it, woman. Actually, you shouldn't say it aloud. Gayatri mantra, на самом деле, не подойдет. Otherwise, you will initiate me. So that mantra is actually called Brahma Gayatri. Эта мантра называется Брахма Гаятри. Gayatri is not the name of a mantra. Gayatri is the name of a chanda, that is a meter of Sanskrit poetry. Слово Гаятри не является названием этой мантры. Гаятри указывает на размер стиха мантры, на ритм. So there are different Gayatris as long as the mantra is in that rhythm. Гаятри, то есть вот это ритм мантры. It has the three parts. Состоит из трех. Гаятри пропевается в трех. With the Dhimahi, Prachodayat and so on.
So this mantra, that is the chanda or the rhythm of the poetry. And if the mantra is to Brahma, it's called Brahma Gayatri. If the mantra is to Ganesh, then it's Ganesh Gayatri. If like this, so to whichever devata the mantra is to, then the Gayatri is named after. Gayatri это просто обозначает стиль мантры, что имеет три составляющих, три части. А она может быть посвящена Брахме или другим деватам. Тогда она уже обозначается именем Брахма Гайатри. So there's a mantra which is not only to Krishna, but to Radha and Krishna. Есть мантра, которая посвящена не только Кришне, а также Радхе и Кришне. And this mantra reveals the loving pastimes of Radha and Krishna. И эта мантра, their romantic relationship, раскрывает тайну любви Радхи и Кришны, их интимных отношений. So it is called Kama Gayatri. Эта мантра называется Kama Gayatri. Mm-hmm. So Srila Vishnuchak Thakur, he read in one scripture that the Kama Gayatri, usually Gayatri has 24 syllables. Обычно Гаятри состоит из 24 слогов. But he read that the Kama Gayatri has 24 and a half syllables. Он прочел в одном священном писании где-то, что Kama Gayatri состоит из 24.5 слогов. And that each syllable of the mantra is like a moon. И что каждый из слогов этой мантры подобно луне. So just as the moon rises in the night and illuminates the sky, so there are 24 and a half moons that rise up in your consciousness when you remember this Gayatri. И он прочел в одном священном писании, что подобно тому, как луна всходит на небосклоне, ночном и озаряет небосклон, то вот эти, вот эта мантра, как 24.5 луны, восходит на горизонте нашего небосклона сознания и озаряет наше сердце. These 24 and a half moons comprise the beautiful spiritual body of Krishna. И вот что вот эти 24.5 луны, они являются составляющими частями трансцендентного облика Шри Кришны. 10 moons are the shining effulgence of his 10 toes, and their song is when Krishna dances, then his ankle bells sing. То есть 10 лун это пальцы на ногах, на стопах Кришны, и они сияют, когда они поют, когда Кришна танцует. So as you meditate on those 10 syllables of the mantra, then you see the lotus feet of Krishna dancing and the beautiful jingling of his ankle bells. И слышите звон его колокольчиков. То есть когда вы медитируете на вот эти 10 слогов мантры, то в сознании должно проявиться видение вот этих прекрасных стоп Кришны и услышать звон его колокольчиков на его лодыжках. Another 10 syllables of the mantra are the 10 moons of his fingernails, and when you meditate on that, you see his 10 fingers dancing on his flute, playing a beautiful song. То есть 10 это лун на ногтях его ног, а 10 лун это луны на лунки на ногтях его рук. 10, когда он играет на флейте, во время медитации на эту мантру вы видите руки Кришны, того, как он движет ими по флейте. So now we're left with 4.5 moons. Остается 4.5 луны. Hmm? So that means one moon is his beautiful smiling face. Одна луна это его прекрасное улыбающееся лицо. Then two moons his very effulgent and reflective cheeks. When Radharani looks at Krishna's face, she can see her own face reflected on his cheeks like a mirror of sapphires. Две луны еще это его гладкие сияющие щеки, они такие гладкие, что Радика, взглянув, глядя на лицо Кришны, видит собственное отражение на его щеках. Okay, so that's three. Это три. Then four. Четвертое. A drop of sandalwood paste on his forehead. Точечка сандаловой пасты на его лбу. And then another one is a half moon beneath it. И половина. On his forehead. Это месяц на его. So there are 24 and a half beautiful moons in the body of Krishna, and when one remembers this mantra, then this is revealed along with his beautiful consort, his Shakti Radha, and their loving pastimes. То есть, когда преданный медитирует на эту мантру, он видит в своем сердце этот трансцендентный облик Кришны, его Радхи, и также вот эти 24.5 луны на его трансцендентном теле. So Srila Vishwanatha Thakur,
He was looking at the mantra again and again and counting the syllables, but he could only find 24. He couldn't find the half syllable. Шрила Вишвана Чакрати Такур прочел вот это священное писание, был очень заинтригован. Он все время пересчитывал слоги мантры, но никак не мог насчитать вот эту половинку. Все время у него получалось 24 слога. So he thought, if I don't understand the meaning of each syllable and I'm not able to meditate upon it and find the half syllable, then this beautiful vision of Radha and Krishna's loving pastimes will not be revealed to me. Он переживал, думал, если я толком не пойму эти все слоги и не смогу на них правильным образом медитировать, то я буду лишён вот этого удивительной возможности узреть даршан Радхи. And if I cannot realize that divine world, then what is the point of even being alive? Если я не достигну этих духовных реализаций, то какой смысл вообще продолжать жить тогда? So he came to the bank of the most holy place in Braj, in the Vrindavan of Shri Krishna, called Radhakund, the lake of the goddess Radha. Я подошел к берегу самого возвышенного сакрального места во Врадже, Радхакунды, озеро Радхи. My ashram is on the south bank of that Радхакунд. So you're all invited, please come to Vrindavan. На южном берегу этого озера. Я приглашаю вас всех приехать во Вриндаван. So he came there and he sat down and he was crying. And he thought, I'm not going to eat or sleep. I'll give up my life. Он был очень удручен тем, что он не может найти половинку этого слога. И он сел там на берегу Радхакунды и сказал, и решил, я буду поститься, я не буду спать, я буду тут сидеть, бодрствовать и молиться. But as the night was going on, by the grace of Krishna, he fell asleep. Ну, становилось все позже и позже, наступала ночь, и по милости Кришны он впал в сон. And in his dream, the goddess Radha appeared to him. И во сне он увидел богиню Радху. And she said, "Oh, Hari Vallabha, beloved of Krishna." И она сказала, "О, Хари Валлаба, любимый Кришны." Don't be upset. Ты не расстраивайся. The answer that you are looking for, you will find in a book called Varna Agama Basvata. Varna Agama Basvat. Ответ, который ты ищешь, ты найдешь в одной книге, которая называется. There you will find the mystery of the half syllable. В этой книге ты найдешь, она тебе раскроет секрет вот этого полуслога, который ты ищешь. This mantra is for serving me and my beloved Krishna. Эта мантра предназначена для служения мне и моему возлюбленному Кришне. My blessing to you. Я благословляю тебя. And then the goddess Radha disappeared. Затем богиня Радха исчезла. So then he woke up. Он проснулся тут же. And searched and found this very rare Sanskrit text, Varna Agama. Basvat. И на следующий день он разыскал этот древний текст, эту рукопись. And there it is said that if the syllable ya comes before the syllable v, then it's only considered to be half a syllable. This is a grammatical rule. И в этом пособии по санскритской грамматике он нашел вот это исключение из правил, которое он не знал, и поэтому он не понимал, почему это половина слога. И там говорилось, если слог. So then he knew exactly how to meditate on the form of Krishna as he was remembering each syllable of the mantra. И потом он уже мог медитировать на каждый слог мантры в определенной последовательности, медитируя на облик Кришны. And he sat in meditation, and now Radha and Krishna appeared before him. И в своей медитации он узрел обоих, Радху и Кришну. And they blessed him to have a very beautiful form as a young gopi. That is a sweet, beautiful, angelic maid servant of Radha and Krishna in Vrindavan. И они благословили его, чтобы у него появился духовный облик юной пастушки в Радже, юной прислужницы Радхи. So when Radha and Krishna holding hands and walking through the divine forest of Vrindavan, then now in a beautiful female spiritual form, then she would walk in front of them, throwing flowers like this to make it very beautiful and romantic. Они благословили, чтобы у нее был такой ангельский облик юной служанки Радхи, чтобы когда божественная чита гуляла в духовному лесу, она шла за ними и осыпала их лепестками цветов и служила им. Sometimes fanning Radha and Krishna when they became hot, because when they sit down together, they get very hot due to excitement of seeing each other. Обмахивала их веером, когда они встречались и от радости от при виде друг друга покрывались испариной. And when Radha Krishna sleep at night, then in that form
She would massage the feet of Radhika and hold them on her head. Кришна спали ночью, она массировала нежные стопы Радики. Can you imagine having such a very close and loving relationship with Krishna and his Shakti, the goddess of love? Вы можете представить себе такую удивительную возможность иметь такие близкие отношения с божественной читой, самим Господом и его возлюбленной? So if a person has a very qualified guru and receives these mantras, they can attain this highest perfection of life. Если кому-то посчастливится встретить истинного духовного учителя, очень квалифицированного, и получить от него вот эти мантры, то появляется вот такой шанс так возвыситься и обрести духовный, вечный духовный облик. So now he was perfect. И теперь он достиг совершенства. Yeah? Do you have time to hear one more short story? У вас есть время услышать еще одну коротенькую историю? Very interesting. How he lived when he was perfect. О том, как он жил, когда он после того, как он стал совершенным. In Vrindavan at that time, 300 years ago, many people they were saying Radha and Krishna are married. В то время, около 300 лет тому назад, многие люди, которые жили во Вриндаване, они считали, что Радха и Кришна женаты. That is called Swakya Ras. The transcendental love in the mood of marriage. То есть они признавали такие отношения между Радхой и Кришной, отношения сваки, то есть законных отношений супругов. But Srila Vishwanatha Thakur, he taught that it can be true in one level of the spiritual world, but there's a higher level of the spiritual world where Radha Krishna are not married and they have a secret love affair. Но Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur учил иной идеи. Он говорил, да, это правда, в одном плане духовном измерении Радха и Кришна, они живут как супруги, но есть более тайный план духовного измерения, в котором их любовь тайна для всех. And in their divine drama, then the Leela Shakti, the pastime potency, arranges for Radha to be married to someone else. And secretly, in the middle of the night, when Krishna plays his flute in the forest, she escapes and meets with him secretly. Там в этом тайном плане духовном измерении все настолько пикантно, что и Радха и Кришна думают, что Радха замужем за кем-то другим. И Лила Шакти, внутренняя энергия Господа, устраивает вот такую как драму насыщенность отношений из-за их незаконности. So it's not irreligious, it's just how they play, it's a spiritual drama. С нашими мирскими концепциями незаконных каких-то отношений любовных. Это такая трансцендентная духовная драма любви. So Srila Vishwanatha Thakur proved his point, giving so much evidence from different Vedic scriptures, especially Srimad Bhagavatam, the Bhagavad Purana. И в своих доводах Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur он полагался на священные писания, то есть он цитировал много из священных писаний, главным образом из Шримад Бхагавата. And when he defeated so many pundits, so many scholars who said that Radha Krishna married, they became very angry with him and they made a plan to kill him. И все вот эти пандиты, ученые, браманы, с которыми он дискутировал по этому поводу, они были настолько расстроены тем, что они не могли одержать победу над ним в дебатах, они устроили заговор и решили просто от него избавиться, so убить его. If you come to Vrindavan, Krishna's divine forest, you'll know that there's a path that goes around the forest, and people, to respect Krishna and Vrindavan, they walk around the whole forest. It's about 10 kilometers. Во Вриндаване, вот этом духовном лесу Кришны, есть тропинка, которая идет вокруг леса, и выражая почтение этому месту, люди совершают парикраму, паломничество, идут эти 11 километров, 10-11 километров по кругу, они вот так обходят Вриндаван по этой дороге. Every day Vishwanatha Thakur used to walk the 10 kilometers around of Vrindavan and meditate on Krishna. Каждый день Шрила Вишванатха Чакраварти Такур совершал вот это паломничество, обходил вокруг Вриндавана, воспевая святые имена. So these pandits made a plan that when he was going through the forest in a very lonely place, they would be waiting there and they would jump out and ambush him and kill him. И вот эти браманы сговорились, устроили вот эту западню, спрятались в лесу и решили, что когда он будет проходить вот это уединенное место, там они его затащат в кусты и убьют. So they were waiting. И там они ждали его. And they had a lookout who saw him coming in the distance. Says, "He's coming, everyone hide." И один из них стоял там, выглядывал на дорогу, чтобы предостеречь их, говорит, прячься, он идет. So then they were all hiding in the bushes either side of the path. И они спрятались по обе стороны от тропинки в кустах. And they were waiting. И
ждали, когда же он приблизится. But they didn't see a sadhu walking there. They saw a very beautiful young girl. Они не видели его, но мимо проходила очень красивая девушка. Her hair was decorated with flowers. She was wearing garlands and beautiful shining ornaments. Очень красивая. Ее волосы были украшены цветами, на ней была гирлянда, и даже запястья были обвиты такими браслетами, сделанными из цветов. She was with a few sakis, friends her own age. И с ней было несколько ровесниц, ее подружек. And she had a basket. У нее была корзинка в руках. And she was looking for flowers, and she was picking flowers. Она шла медленно, разглядывая деревья, кусты, и собирала цветы и складывала их в свою корзинку. So then they came out of the bushes because it was very astonishing. They thought, who is this? А те бандиты, они как-то настолько были заинтригованы красотой этой девочки, они вышли из кустов. They asked, "Did you see one sadhu coming this way?" Спросили девочка, ты видела садху? Said no, I didn't see anyone. Она сказала, нет, я никого не видела. And by her beauty, all of them, their hearts were purified and became very soft. Они просто были загипнотизированы ее красотой, и их сердце стали таять, не разомлели полностью. And they said, who are you? Они спросили ее, а кто ты? Where are you from? Ты откуда? She said, I am a maid servant of Radha. Она ответила, я служанка Радхи. And Radha is staying in her mother-in-law's house in Yavat. А Радха живет в доме свекрови в Яваде. That means that Radha is not married to Krishna. То есть это подчеркивает, что Радха не замужем за Кришной. And she sent me here to pick some flowers from the forest of Vrindavan. Радха послала меня сюда собрать цветов из леса. And there and then in front of their eyes, the other gopis disappeared, and that one gopi, beautiful colored girl they were talking to, transformed, and there was standing Srila Vishwanatha Thakur Thakur, chanting Hare Krishna, Hare Krishna. Перед их взором все остальные девочки исчезли, и вот эта одна, которая разговаривала с ними, преобразилась и стала Шрила Вишванатой Чакраварти Такуром. They realized they had made a philosophical mistake. И они поняли, что они сильно заблуждались. And they were planning to commit a great sin. Философии и при этом еще хотели совершить преступление. And that Srila Vishwanatha Thakur, when he speaks about Radha and Krishna, he knows what he's talking about because he's there in the divine plane. Что он не просто говорит Not theoretical speaking. В теории об отношениях Радхи и Кришны, а он что он живет с ними там на духовном плане, поэтому он знает, о чем он говорит. So then they all fell to the ground, giving pranams to him. Please forgive us, please. Они тут же бросились на землю перед ним, прося прощения. And they became his disciples. И стали его учениками и последователями. So all is well that ends well. Поэтому все хорошо, что хорошо заканчивается. And he established for all time that in the Leela of Radha and Krishna, it's very, very secret and very full of excitement. И поэтому этой Лилой он доказал, то есть всем будущим поколениям, что Лилы Радхи и Кришны очень загадочные, и там много тайн и сладости. Yeah.